новенький человек в нашем хоре, Максаковочка. Буквально месяца три, наверное, только посещает нас. Два. 3 сентября. Да. Еще уже в конце сентября вы уже были на нашем вечере, посвященном Дню пожилого человека. И с первых дней она очень такая проявляла активность, предлагала прочитать свои стихи, спеть песни. Это редко бывает, но, видимо, вот поэтому вы, раз такая активная, у вас везде все ладится в любой профессии с самого детства. Ну, так как мы музыку не смогли сделать, придется нам петь без музыки. Пропиваю начнем? Помню, милый, как-то раннею весной по тропинке мы гуляли под луной. Говорил ты ласковые мне слова, захмелела, закружилась голова. Говорил ты ласковые мне слова, захмелела, закружилась голова. Крапива лебеда по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Крапива лебеда по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Расцвели цветы ромашки на лугу, на свидание милому опять бегу. Целовались, миловались до зари, на всю ночь купели нежно соловьи. Целовались, миловались до зари, на всю ночь купели нежно соловьи. Крапива лебеда по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Крапива лебеда по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Обещания свои он не забыл, мне колечко золотое подарил. По деревне говорят, невеста я невеста самая счастливая. По деревне говорят, невеста я невеста самая счастливая. Крапива лебеда по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Крапива лебеда по дорожке стелится, не зря люди говорили, что мой милый женится. Не зря. Нет, крапива лебеда. Будем. Ну, давай попробуем. Крапива лебеда, ой, по дорожке стелится. Не зря люди говорили, что мой милый женится. Крапива лебеда, по дорожке стелится. Не зря люди говорили, что мой милый женится. Не зря говорили, что мы милым женимся. Не зря говорили, что мы с милым женимся. Слушай, молодцы, браво!